Итак, сегодня 17 февраля 2021 год. Центр по работе с населением Преображенец. Я, Карелов Михаил Николаевич, инструктор по спорту. Провожу занятия по настольному теннису. Тема занятия – общефизическая подготовка. Значит, для того, чтобы в любом виде спорта начать тренировку или занятия какие-то, нужно сделать предварительную разминку, упражнения на разогрев мышц, на растяжку. И в зависимости от того вида спорта, который ты занимаешься, определенную группу мышц ты должен подготовить к этой игре или тренировочным каким-то определенным моментом. Итак, как правило, разминка начинается с мелких конечностей, как правило, с ног. Итак, например, ножки. Нужно размять ступни. Дело в том, что когда ты начинаешь двигаться, особенно вот за теннисным столом, большая нагрузка попадает на ноги, особенно на голеностопные такие суставы, тазобедренные. Но, в принципе, здесь все работает. Поэтому, как правило, начинается с таких круговых движений в одну сторону, вторую. Ну и так порядка 10 таких движений. Далее переходит это на вторую ногу. Также в обратную сторону идет. Потом есть такие движения в эту сторону, в эту сторону, в эту сторону, в эту сторону. Итак, кровь прилегает к определенным здесь местам конечностям, разогревается, и связочки уже также разогреваются. Также и на эту ножку. Так, чтобы видно было, да? Вот так. Вот. В этих двух направлениях уже мы сделали. Теперь можно сделать вот такие движения. Ну, тоже порядка 10 вот таких движений. Вот уже тепло пошло по ступне. Чувствуется температура немножко так даже поднялась. Тепло стало. Тепло. Теперь разминаем коленный сустав. Вот так, наверное, лучше видно будет. Вот так, пошли его хорошо размяли. Теперь в обратную сторону. В обратную сторону. Ну, тогда появление ощущения теплоты. Почему это нужно делать? Это нужно делать в связи с тем, что когда мышцы холодные и когда резкие движения делаешь, то можно потянуть связочки. Ну, спортсмены, как правило, разминаются довольно долго, но тем не менее от этих травм, даже опытные спортсмены, гарантии такой нет. Как правило, все-таки с растяжением практически каждый спортсмен встречался, да и не раз. Вот.
Вот очень хорошо. Теперь двумя коленочками. В эту сторону. Очень хорошо. Теперь упражнение с тазобедренными суставами. Вот таким образом. И тоже до появления чувства теплоты в суставах. Очень хорошо. И в другую сторону. Далее есть еще такие упражнения, когда на растяжечку уже. Мышцы потянули очень хорошо. Но мышца вторая. Прочувствовать нужно эти мышцы. Прочувствовать вплоть до пяточки. И еще раз. Потянули. Хорошо. Все пошло. Приятненько. И еще раз. Ну, кому тяжело, имеет возможность, вот как я облокотился, или табуреточка, или стул, ну, то, что под рукой. Вот потянули. Желательно, чтобы спинка была прямая. Чуть откинута назад. Вот так. И осаночка тогда выпрямится. И вообще почувствуете себя через какое-то время очень приятненько. Так, теперь на другую ножку разворачиваемся. И также подтягиваем. Кто уже владел этими движениями, имеет возможность вот таким образом поднять ручку вверх и потянуть. Спиночку прямой. Очень хорошо. Вот часть нижнюю мы размяли. Уже появилась некоторая легкость. Тепло пошло по ногам. Приятненько. Но это еще не все. Теперь нам нужно еще спинку размять. Поэтому мы такие движения делаем. Поднимаем вверх руки, вверх. Потянулись. Как можно дальше. И опустились вниз, наклонились. Есть возможность достаньте до пола. У других есть возможность достать ладонями. И далее. Руки вверх. Хорошо. Потянулись. Хорошо, да, потянулись. Потом расслабились, опустились. И здесь. Кстати, нужно не забывать о дыхании. На входе здесь вдох, выдох, вдох, выдох. Особенно вот это упражнение полезно в этот период пандемии. Здесь легкие совершенно четко наполняются, полностью наполняются. И здесь выдох. Выдох должен быть в 3 раза дольше, нежели. И еще раз. Вдох. Выдох. Этим упражнением мы не только разминаем спину, но и прочищаем легкие. Легкие практически полностью получают тот кислород, который находится в том помещении, в котором находится. Поэтому перед всеми физическими упражнениями, перед каждой игрой необходимо проветривать помещение. Итак, еще раз, потому что это движение, это упражнение очень нужно, особенно в сегодняшнее время. Итак, вдох, выдох. Хорошо. Ручками потрясли, размяли, их расслабили. Но в принципе все упражнения, которые есть, они
основана на напряжении и расслаблении. Напряжении и расслаблении. Теперь перейдем к следующему упражнению. Нужно дать нагрузочки на уже все суставчики с помощью приседаний. Значит, кто имеет возможность приседать? Так. У кого немножко есть проблемы с тазобедренными суставами, с коленными, имеет возможность одной рукой прислониться, спинку желательно держать прямо. Давайте я покажу. И присели. На выдохе спинку держать прямо. Опа. Бежали. Не выдержали нагрузки. И теперь немножко нужно поработать со спиной. Потому что это место, где довольно мало движений. И бывает так, что спину тянут, так называемое растяжение спины, которое лечится очень и очень тяжело. Поэтому со спиной мы делаем таким образом. Движение. Ну как вперед мы уже делали. Можно назад еще. Вот таким образом. И также на вдохе. Выдох. Итак. Вдох. Вдох. Вот спиночка напрягается. Вот она, каждая мышца там тянется и так далее. Ну и так желательно 10 раз. Также это делается и с другой стороны. Итак. Вот она, потянулись. Очень хорошо. Теперь есть еще одно упражнение, тоже очень полезное, нужное. Когда ноги на ширине плеч, левую руку поднимаем вверх, наклоняем туловище и тянемся, вот как будто вверх этой рукой. Опустились. Этой рукой тянемся на вдохе. Выдох. Потрясли ручками. Все-таки это уже какая, но все-таки нагрузка. Ручки, ножки размяли. Все великолепненько. Теперь, в общем-то, для некоторых не рекомендуется это движение, но в основном все-таки его нужно делать. Это небольшие сворачивания корпуса. Без каких-либо напряжений, напряга. Это делается вот, вот тогда. Вот. Прокрутили немножко. Ноги остаются на месте, плечики вперед, спинка прямая. Выдохнули. И еще раз вдохнули. Очень хорошо. Теперь в эту сторону. Также головка прямая, спинка прямая, осаночка должна быть такая хорошая. Все. И так повели.
как бы какая-то гордость даже должна быть в этом движении. Головку чуть приподнять, спинку выпрямить. И еще раз. Так, теперь еще нужно не забывать о движении в таком отношении, чтобы еще и шейка размята была, и плечики. Ну, начнем вот с таких движений. Вот ручки, кисти разминаем. В одну сторону, вторую. Так. Хорошо. Дальше локоточки. На себя. На себя. Очень хорошо. На себя. Все. Тело разогрето. Ручки разогреты. Очень хорошо. Когда организм разогрет, это меньше шансов получить ту или иную травму. Теперь плечики. Плечики можно вот так. В другую сторону. Дыхание свободно. Теперь можно немножко потянуть с одного плечика вверх, второе плечико вверх. Одно плечико вверх, второе плечико вверх. Очень хорошо. Потянучки сделай, потянучки. Очень хорошо. Мышцы здесь тоже нужно будет разминать. Это грудные мышцы. Как правильно уже бывает разогреты, но здесь мы дополнительно еще их подтягиваем. Потянули. И еще раз потянули. Хорошо. Так, теперь работаем шейкой. Сюда. О, даже треск стоит. Все. Вот когда не будет никаких неприятных ощущений, значит, вы достигли нужного. Итак, в одну сторону, в другую, в одну, в другую. Теперь наклонили голову к груди, вот эти части напрягли, расслабили, напрягли, расслабили. Напрягли, расслабили. Теперь откидываем голову назад. Потянули вот эти части тела, шейку, потянули, расслабили. Потянули, расслабили. Потянуть можно вплоть до подбородка, почувствовать вот это напряжение. Потянули. Расслабили. Потянули. Расслабили. Все. Практически эти движения еще очень приятно стимулируют. Вот тело полностью разогрето, готово для тренировки, да, практически для любого вида спорта. По крайней мере, для игры в настольный теннис этого вполне достаточно. Благодарю за внимание.